респираторные инфекции. Если мы говорим о вирусных инфекциях, то в традиционной медицине такого, знаете, арсенала безобидных противовирусных, а его и нет. Самое распространенное – это свечи с интерфероном, которые снимают там температуру, те, которые как-то борются с вирусной инфекцией. Если мы посмотрим на нашу продукцию, то у нас огромная армия продуктов, которые борются с вирусной инфекцией. Это коллоидное серебро от NSP, это подарка. И можно их принимать при любых бактериальных инфекциях, вирусных инфекциях, при всех видах. До 3 лет коллоидное серебро 0,1 мл на месяц жизни в 2-3 приема. Если у нас есть вирусная инфекция. Коллоидное серебро 0,1 мл на месяц жизни. 2-3 приема. Мы можем это дать ребенку под язык, и мы можем это ввести через носовые ходы. То есть если мы закапываем носик серебром, то уже внутрь вы можете не давать. Подарку. От 1 до 2 лет по 1-2 капсуле 2-3 раза в день. От 2 до 3 лет 1 капсула 2 раза в день по возрасту. От 3 до 5 лет 1 капсула 3 раза в день. От 6 до 8 лет 2 капсулы 2 раза в день мы можем давать. И от 9 лет 2 капсулы 3 раза в день. Мы говорим с вами о вирусных инфекциях. Когда ребенок выздоравливает, понятно, что нужен какое-то время на его восстановление. И мы можем с вами продлить прием подарка еще в течение целого месяца. 3-4 недели смело. Вы не думайте, что это передозировка, да, теми терминами мы апеллируем, которые нам всегда говорят врачи. Передозировки не будет. Мы формируем его иммунитет и помогаем убивать те бактерии, которые быстро они не выходят. Если у нас есть насморк, то мы орошаем носовые ходы и делаем смеси. Хлорофилл 1 мл, смесь такая очень хорошая, серебро 1 мл и физраствор 3 мл. Это если маленькие дети. Если дети постарше, там уже 5-6 лет, то мы можем даже физраствор не добавлять. Но вообще, если у нас чем гуще выделение, тем меньше физраствора добавляйте. То есть пусть будет это хлорофилл и серебро, которые будут убивать ненужную бактериальную флору в носовых ходах. Очень хороший результат дают такие процедуры, когда мы закапываем более взрослый ребенок, который может выдержать, если слизистая воспалена, немножко жжет, лежа закапываем ему носик, очищаем его пару раз, то есть слизь выходит, и потом мы капаем коллоидным серебром. Это очень хорошо работает для того, чтобы отток слизи организовать, и не было среды, где будут развиваться вирусы в носовых ходах. Курс орошений 5-7 дней. То есть 5-7 дней мы порошали, можем делать перерыв. При высоких температурах собирается очень много токсинов. И тут организму ребенка нужно дать силы. Чем мы можем ему помочь? Замброза уникально. 0,3 мл на месяц жизни. Детям до 3 лет. 0,3 мл на месяц жизни. Старше 3 лет доза 3-5 мл на год жизни. И профилактически доза замброзы с 1 до 3 лет 0,1 мл на месяц жизни. Очень хорошие результаты, силы, энергии много появляется у ребенка. Ребенок получает море минералов, он быстрее выздоравливает, у него хватает собственных сил и иммунитета. Если кашель, ингаляции с серебром, лучше всего использовать небулайзеры, да, не старинные наши ингаляторы, которые с подогревом, а небулайзеры, те, которые орошают мелкой пылью, и вы наливаете туда раствор, небулайзер серебра, например, 0,1 мл на месяц жизни серебра в день, и физраствор до 1-2 мл на ингаляцию, то есть на физрастворе. Вы же не будете там чистым серебром
орошать. Ингаляции с маслом чайного дерева мы начинаем уже применять с 5-6 лет. Мы можем добавить 1-2 капельки на ингаляцию. Это когда у ребенка там трахеиты, ларингиты, да, это очень хорошо помогает. Для того, чтобы отходила мокрота, наш неизменный Бресс-Из. Кто-то из педиатров мне как-то сказал: вы знаете, я попробовала ваш Бресс-Из подавать в горячем виде. Эффект потрясающий. Я начала пробовать, как и подарку. Бресс-Из в горячем виде отлично. Хорошо мокрота отходит, быстро. Процесс выздоровления, откашливания и процесс выздоровления ускоривается. Бресс-Из и корень солодки мы можем давать. 1-2 капсулу на год жизни в 3 приема 7-10 дней. Достаточно. После 6 лет. Да. Потребность в витаминах возрастает с 1 года, и мы можем давать наши продукты, о которых я вам уже говорила. Замброза, дети любят ее, да, и по вкусовым качествам, и ноги. Курс от 1 до 3 месяцев. То есть это не неделя, это может быть месяц, это может быть 3 месяца, в зависимости от состояния ребенка. Когда наши детки болеют, им повышается токсичность, какие они становятся нервные, да? У них такая нервная перевозбудимость, токсинами вызвана. Что мы можем здесь ребенку дать из наших продуктов? Это магний хелат, потрясающий комплекс. С 1 до 3 лет мы даем 1-2 капсулы 2 раза в день. С 3 до 5 лет 1-2 капсулы 3 раза в день. С 6 до 9 лет 1 капсулу 2 раза в день. Это магний хелат. Обязательно омега-3 и лецитин, потому что это важнейшие структурные продукты для нервной системы. После 1 года лечебная доза омега-3 это 1 капсула 1 раз в день. Лецитин мы можем давать даже 2 капсулы в день. И длительность продолжительна.